Он вошел в ресторан, как обычно, спокойно, уверенно, будто все в этом мире ему подвластно. Для окружающих он был просто клиентом, может быть, богатым и даже важным, но никто не знал, что перед ними генеральный директор крупной международной корпорации, миллиардер и человек, привыкший получать все, что хочет. Сегодня он пришел не просто поужинать. Он искал нечто большее, вдохновение, глоток человечности, искру, которую давно потерял в бесконечном мире цифр, сделок и протоколов. Он сел за дальний столик у окна, откуда открывался вид на городской закат. Все в ресторане было на высшем уровне: персонал, меню, атмосфера. Но его внимание внезапно привлекла молодая официантка. Она не была модельной внешности, не блистала дорогими украшениями. В ней была простота, искренность и что-то такое, что заставляло сердце биться чаще. Девушка была юна, может быть, не старше 20. Ее походка была быстрой, но легкой, а взгляд полон жизни и мечты. Он следил за ней взглядом, когда она обслуживала другие столики. В какой-то момент она подошла к нему, чтобы принять заказ. Он, слегка улыбаясь, посмотрел в ее глаза и сказал: «Вы когда-нибудь играли на скрипке?» Она удивленно вскинула брови. «Простите, на скрипке», — повторил он, — «у вас руки музыканта». «Да, играла», — ответила она, немного растерянно, но давно. «Сейчас нет ни времени, ни возможности». Он сделал паузу, отпил немного воды и с легкой насмешкой в голосе произнес: «А если я попрошу вас сыграть? Просто в шутку. Посмотрим, не забыли ли вы музыку». Девушка почувствовала, как по спине прошел холодок. Она не знала, кто он, зачем интересуется этим, но в его голосе не было злобы. Было что-то теплое, почти отеческое. Она ответила: «У нас здесь нет скрипки. Я все устрою». Через 10 минут в ресторан вошел человек в строгом костюме с футляром в руках. Официантка уже не могла отступить. Она нерешительно взяла скрипку, почувствовав, как к горлу подступает волнение. Казалось, весь ресторан замер. Даже другие клиенты отложили вилки и обернулись в ее сторону. Она сделала глубокий вдох, приложила смычок к струнам, и в ту же секунду пространство наполнилось волшебством. Музыка, рожденная под ее руками, была чистой, живой, полной боли, надежды, красоты и света. Она играла не как официантка, не как девочка, которую выдернули из повседневности, а как настоящая артистка, как человек, говорящий на языке, который понимают даже те, кто никогда не слышал классики. Гендиректор сидел, не отрывая взгляда. В его глазах появились слезы. Он не ожидал, что простая шутка, произнесенная ради развлечения, превратится в откровение. Он вспомнил свою юность, мать, игравшую ему Баха на старом граммофоне. Он вспомнил, почему вообще начал строить свою империю, не ради денег, а ради свободы, ради красоты, ради того, чтобы однажды иметь возможность услышать нечто настолько живое. Когда мелодия закончилась, в ресторане повисла тишина. Затем аплодисменты, настоящие, громкие, искренние. Девушка стояла, опустив глаза, не зная, что делать. Она не привыкла к овациям. Она привыкла к уставшим клиентам, к чаевым в 100 рублей и к 8-часовым сменам. Гендиректор поднялся, подошел к ней и сказал: «Ты не официантка, ты скрипачка, настоящая, но мне надо платить за квартиру, помогать маме», – прошептала она. «Все это не имеет значения. С этого дня ты будешь заниматься тем, для чего ты родилась. Я помогу». Так началась новая глава ее жизни. Уже через месяц она выступала на благотворительном вечере, организованном фондом, который финансировал этот самый директор. Через полгода ее имя появилось на афишах в Европе. Она не просто исполняла музыку, она оживляла ее. Ее выступления собирали аншлаги, но она оставалась той же скромной девушкой с добрыми глазами, которая когда-то носила подносы и улыбалась каждому клиенту. Многие спрашивали у миллиардера, почему он выбрал именно ее. Он всегда отвечал просто: «Потому что она заставила меня снова поверить в музыку. А это дороже любых акций». Мать девушки не могла поверить в происходящее. Она плакала, когда впервые увидела свою дочь по телевизору, держащей в руках ту самую скрипку. Скрипку, которую купил человек, изначально пришедший в ресторан просто поужинать. Когда спустя год девушка давала концерт в филармонии, зал стоя аплодировал ей.
Среди зрителей был тот самый директор. Он не сидел в VIP-ложе, как все ожидали, а выбрал обычное место в заднем ряду. Он хотел быть не спонсором, не бизнесменом, а просто слушателем. Человеком, который когда-то позволил чуду случиться, пусть и в шутку. Но, как он сам потом сказал в одном из интервью, самые великие перемены часто начинаются с самых простых словарей. Иногда, даже с шутки. История девушки-официантки, ставшей всемирно известной скрипачкой, стала вдохновением для многих. Ее пригласили в школы, на телевидение, в программы о мечтах. Но каждый раз она говорила одно и то же. Все, что со мной произошло, случилось не потому, что я была особенной. Просто один человек увидел во мне то, что я сама забыла. И дал мне шанс. Шанс, который она использовала до конца. А тот ресторан, с которого все началось, теперь украшен фотографией молодой женщины со скрипкой. Там же висит табличка «Здесь началась музыка». И, возможно, каждый, кто заходит туда, хотя бы на мгновение чувствует, что чудеса случаются. Даже тогда, когда ты просто официантка. Даже тогда, когда кто-то просит тебя сыграть в шутку. Но шутка превратилась в судьбу. И в этом настоящая магия.